Нью-Йорк – самый большой город в Соединенных Штатах Америки. Он стоит на берегу Атлантического океана. Он основан голландцами в 1624 году. Нью-Йорк – столица мира. Политическая столица, в нем находится Организация Объединенных Наций. Финансовая столица. В нем происходят крупнейшие объемы финансовых сделок. Культурная столица. В нем находится наибольшее количество музеев и театров. Туристическая столица. Его посещают 60 миллионов туристов ежегодно. Нью-Йорк – великий город. Нью-Йорк – прекрасный город. Нью-Йорк неисчерпаем, как атом. Нью-Йорк – большое яблоко. И маленькие кусочки этого большого яблока я предлагаю вашему вниманию.